В прошлом видео мы разбирали стук суппортов. Кто не видел, рекомендую. Теперь еще одна проблема, когда дребезжат колодки. Вроде мелочь, но тоже неприятно. Итак, откручиваем колесо, подкладываем его под раму на всякий случай. Случаи бывают разные. Берем ключик, наш откручиваем нижний болт суппорта. Одной рукой не очень хорошо, но открутим все равно. Так, поднимаем наш суппорт. Что мы тут видим? Вот наши колодки. Если взяться, то видно, что колодка болтается. Такого быть не должно. Поэтому вытаскиваем колодки. Так. И тут у нас вот две такие пружинки фельдеперсовые. Одна сверху стоит, одна вот снизу. Мы их вытягиваем. Смотрим. Ну, конечно, от времени разболталась, разогнулась и все такое. Что нам надо сделать? Ничего сложного. Берем плоскогубцы и вот в этих местах, где она зажимает колодку, ее придавливаем. Так, раз, два. Смело, ничего не бойтесь. Она крепкая. Ломаться не поломается. Так, придавливаем усердно. Ну, конечно, чтобы не сломать. Вот. Теперь ставим на место. Он у нас с трудом входит сюда. О. Так. Теперь вставляем колодки. Колодки тоже. Теперь уже поставить чуть сложнее. О. Раз. Два. Стоп, не той стороной. Угу. Входит. О, вошла. Вот. Теперь берем и пробуем колодки. Они у нас стоят глухо, как в танке. Теперь они дребезжать не будут. Вот за вот этих двух пружинок, вот верхняя и нижняя, вот это вот у нас лишний шум. Таким способом легким мы все это устраняем. Ну все, спасибо за внимание. Надеюсь, это видео будет кому-то полезно.